Теперь довод второй. Стопроцентная скидка. То есть, по сути, вы можете приобретать товар за 0 рублей, если будете являться членом гильдии экономных покупателей. Наверное, правомерен вопрос, да? Не может быть такого. Да нет, может быть такое. Как сейчас предоставляется скидка? Вы приходите в любой магазин, купили продукт, вам определенная скидка, которая вычитается из этого товара. Или, допустим, в спортмастере вам начисляются баллы, и на эту скидку вы можете опять же прийти в этот магазин и купить этот товар. Как происходит в гильдии экономных покупателей? Гильдия экономных покупателей, дополнительная скидка, которую предоставляет партнер, она делится определенным способом. То есть, часть, часть, вот скидка, часть идет за счет на ваш лицевой счет, на ваш лицевой счет, а часть идет распределяется равномерно между десятью вышестоящими линиями. Вот ваша структура. Те, кого пригласили лично вы, это первая линия. Те, кого пригласили ваши люди, это вторая линия. И так до десятой линии. гильдии экономных покупателей договора с разными продавцами услуг и товаров. Допустим, ресторан, спортивный магазин, бензоколонка, парикмахерская и так далее, тому подобное, все, что требуется человеку для его жизни. Люди вашей структуры кто-то пошел в ресторан, кто-то пошел в парикмахерскую, кто-то пошел купил кроссовки, кто-то заправил автомобиль, кто-то пошел купил телевизор. От каждой покупки вам будут начисляться со всех этих людей начисляться деньги. и так далее. И в конечном итоге у вас образуется, образуется сумма, которая вам необходима для покупки, допустим, спортивного костюма. Вы приходите с карточкой гильдии экономных покупателей и по этой карточке покупаете себе костюм. Вот так вот стопроцентная скидка становится реальностью. То есть стоимость товара или продукта для вас становится 0 рублей.